Так, вот, короче, добрался я до пистолета. Если видно, вот такая ситуация случилась. Порвана она была, блин, да я уже не знаю сколько. Масло, причем я лил 5В30 и думицу, и ликвимоли, жиденькое масло, 5,40 даже не лил. Прокладку сдвинуло нормально. Это видать, в зимний вариант, такой зимний, густое масло. А вообще технологически, короче, чуть-чуть прогиб. Тут проеб, можно сказать. Значит, раз, два, три, четыре разрыва. Вот. Значит, прокладки кусочек остался. То есть разорвало ее всю. Давление у меня 0,85 было на 5,30. Залил я 5,50 до килограмма, выровняла, но все равно при хорошем нагреве опускалась ниже килограмма чуть-чуть, 0,9. Значит, что хочу показать. Нижняя прокладка, вот нижняя масляная, вот тот, который канал основной на вкладыши подает. Вот это вот проблемная вещь. Она тоже была порвана, и даже вот видно. Если то пистолет, то это хуй его знает, что-то снаряд, блин, туда, или кишка какая-то. Короче, вот эта кишка тоже порвана, прокладка. Значит, выдавлено, видно, что тоже вот, здесь, сзади тоже пыталась ее выдавить. То есть она прослабляется, ее рвет просто. Там кусочек еще. Вот он отвалился, в яме валяется. И вот он. Короче, такая дрянь случилась. Вот она стояла. Нет, это где-то... Бля, я уже даже не могу понять. Целые пазлы слаживать надо. А, вот она. Вот такая. Вот так она стояла, ее выдавила. Короче, и вон еще остатки сладкие. Опа, оп, улетела нахер. Вот так, короче, пазлы такие складываются. Ебануться. Короче, одного куска вообще нету. Найти не могу. Но в поддоне его, кстати, не было. Но надо найти для, блин, фотоотчета. Здесь уже нету ничего. Вот так. Вот так он был, кусочек. И основного найти не могу. Где-то должен он быть. Здесь. Тот, который он был. Он был, потому что из-за него я разбирал. Что я хочу сказать. С этой херней разберемся. Она, короче, не дюралевая никакая, она стальная. Кто-то говорил, дюралевая она. Металлическая она. Короче, прокладочку сюда можно вообще не ставить. По мне бы, я бы это все дело краской налил бы, как в старое дедовское время на Волгах делали. И пролепила она на всю жизнь было бы. То есть, как хер отодрал бы потом. Я что хочу сказать. Значит, столкнулся с такой проблемой. Начал, думаю, ну выставлю, посмотрю метки на растяжение, ушли метки или нет. Ну, короче, проворачивал я коленчатый вал. Ну, раз 400-500 оборотов сделал. Так метки у меня и не сошлись. Причем на распредвалах метки есть. То есть вот эти вот интересные. Они совпадают там. Здесь овальные, здесь круглые. Значит, на затылках, значит, точечка. Здесь совпадает. Здесь тоже совпадает. Короче, все класс. Ну вот, основная цепь, там где
Вот эта дрянь. Здесь вот должна меточка быть. И здесь меточка. И на коленвалу, естественно, сейчас покажу. Шпоночка. Шпоночка. И вот здесь такая херня еще, блин. Здесь должна меточка быть, если видно. И здесь такая рысочка. И красная должна быть. Сверху оранжевая, здесь красная. Короче, что могу сказать? Нихуя я не совпало у меня. Не знаю, крутил я раз 500. Вот они, эти метки, блин, гребаные. Потратил я полдня. Блин, так они у меня не сошлись. Я не знаю, может несколько тысяч раз надо крутить. Но на PGR Mitsubishi V6, я знаю, там бесцепная передача на звездочках косозубая. Там, знаю, 380 раз надо, чтобы меточки совпали, крутнуть. Но, блин, я такого еще не встречал. Может, они вообще не совпадают никогда. Короче, зарисовал я фломастером. Ну, я сейчас, конечно, поставлю по книге так, как оно должно быть. Но я на всякий случай просто хотел посмотреть совместимость меток. Или просто изначально на заводе, блин, поставили без меток. Да и все, въебали эту, короче, цепь, да и все как пришлось, не знаю. Но вроде по герметикам, вроде оригинал все. Никто не снимал. Хочу сказать про ингибитор. Вот этот диск тормозной ингибитора. Интересная система. Так как я ваносами занимаюсь, значит, тут является определенный тормоз. Вот пружина. Она обязательно должна быть взведена и имеет свое направление, пружинное состояние. И она тормозит распредвал и заметно распредвал еще впускной. То есть это для того, чтобы подвисать клапан в нужном положении. Так, и выпускной, и впускной. То есть это своего рода электронный ванос такой, я так понял. Без давления, который работает. Ну, все матюкаются на него, что после такого ремонта якобы типа ошибки пишет потом. Или не ошибки, а подвисает, типа. Стартует она неплохо, там, не знаю. Соберем, увидим. Но я еще вытащил колечки сюда. Потом сниму, покажу, как. Второпластовый, второпласт 4, то есть получше, чем оригинал. Здесь будет стоять. Ну, как-то так, в принципе, все. Ну и не понравилось то, что когда коленвал я проворачивал, я услышал на перекладке стук есть все-таки какой-то. Не знаю, вкладыш, не вкладыш, но буду дальше, короче, тестировать это все дело.